Открой свою аптечку. Сколько там коробочек? А теперь холодильник. Что ты видишь? Многие живут так, будто таблетки это план на жизнь. Но таблетки тушат пожар, не убирая источник возгорания. Настоящее восстановление начинается не в аптеке, а в теле. Напоить, очистить, накормить и поддерживать. Именно это возвращает энергию, ясность и свободу от бесконечных рецептов. Хочешь знать, как мы шаг за шагом выходим из аптечной зависимости? Напиши в личку слово «система». Расскажу лучше.